В Нур-Султане под председательством лидера республики Кассым-Жомарта Токаева 29 мая состоится очередное заседание Высшего Евразийского экономического совета. Президенты Молдовы и Таджикистана Игорь Додон и Эмомали Рахмон примут участие в очередном заседании Высшего Евразийского экономического совета 29 мая в Нур-Султане, сообщает пресс-служба казахстанского лидера. В мероприятии примут участие лидеры Беларуси, Кыргызстана и России. Кроме того, ожидается участие президента Республики Молдова Игоря Додона в качестве главы государства-наблюдателя при ЕАЭС, президента Республики Таджикистан Эмомали Рахмона в качестве почетного гостя, говорится в сообщении. Главы государств рассмотрят актуальные вопросы и перспективы развития ЕАЭС, в том числе по реализации цифровой повестки и ключевых направлений международной деятельности Союза, а также обсудят основные ориентиры макроэкономической политики ЕАЭС на 2019-2020 годы. По итогам саммита планируется принятие совместного заявления глав государств-членов Высшего Евразийского экономического совета по случаю пятилетия договора о ЕАЭС, а также подписание ряда международных документов. Членство в ЕАЭС сулит Таджикистану существенные экономические выгоды, однако Душанбе, вероятно, боится издержек при вступлении, полагает экономический эксперт Евгения Войко. Таджикистан уже 5 лет думает над тем, становиться или нет полноправным членом Евразийского экономического союза. С одной стороны, республики бы пошли на пользу экономические преимущества от вступления в ЕАЭС, с другой, правительство не спешит с принятием решений и действует с оглядкой на главного кредитора республики Китай. Назрела необходимость принимать решение, а оно до сих пор не принято. Если говорить о плюсах, то это единый общий рынок, снятие таможенных барьеров. Безусловно, фактор миграции здесь играет существенную роль. Свободное перемещение в рамках ЕАЭС смогло бы облегчить пребывание граждан Таджикистана не только в России, но и на всем остальном пространстве Союза, пояснила Евгения Войко. А ты хочешь видеть Таджикистана в состав ЕАЭС? Пиши свое мнение в комментарии.